Маринка, Витанечка. Казак царю служил, ты понимаешь. Неправильные у тебя бутерброды, дядя Федор. Неправильные, говорю, у тебя бутерброды, дядя Федор. Давай вместе э, зачитаем, так сказать, заклятие. Давай, давай, давай. Сию тоби очи, сию проты ночи. Буде тобі враже, так як відьма скаже, прямо серед пекла впала заранжита, буде серед ночі тебе вбраже вбито. Що то там, як півень, зранку кукарікав, Так тобі вражина дожувати віка. Ну, ось десь так, молодець, да. молодець, Наш, наша людина, наша людина. Бачу, сын, курато это побачу, это читаты. Здравствуйте. Привет. А вы из какого города? А, славный город, герой Белгород. А вы? О, Белгород. Да. У -у -у. А вы? А, я а, город Коблинс, а, Западная Германия, а, земля... Райланд Фальц. Фашисты, фашисты, фашисты на фашистских фашистчинах? Не-не, фашисты сейчас русские. <с а <с Это фашисты были в Германии при, äh, при Гитлере. Ай, вы а ошибаетесь. Фашисты были в Италии. В Германии были национал-социалисты. Были, ну, были. национал-социалисты, но это тоже самые фашисты. А поведайте... И фашисты национал ну, хорошо, хорошо. Да. хорошо. Поведайте мне, друг мой. Вот чем национал-социализм германского типа, образца Третьего Рейха, отличается от интернационал-социализма московского типа, образца коммунистического прошлого? Вы имеете в виду э, э, идеологию Карла Маркса, чем отличалась от идеологии Адольфа Гитлера? Ну, у Адольфа Гитлера не было никакой идеологии. Это Розенберг писал у них там программную всякую э, ахинею. А, а Гитлер ничего, кроме Майнкамп, не написал-то, там ничего идеологического не было? А, ну, что, э, то, что я знаю, я, конечно, не не политолог, но насколько я понимаю, что Адольф Гитлер был одновременно, он как бы был фашистских воззрений, то есть государство прежде всего, никаких прав человека, никаких там оппозиций, всех к черту уничтожить. Вот тут вы не правы, тут же смотря какого человека, он же осознанно разделял человеков и не на человеков. Оппозицию, оппозицию. Ну, давайте так назовем. Куда он дел Тельмана? Куда он расстрелял, Тельмана? Расстрелял. Да, вот только хотел сказать, куда он дел Тельмана. Расстрелял. Расстрелять. Сон Правда, метров. не сразу. Сначала в тюрьму посадил, в Заксенхаузен, по-моему. А потом уже и, и, Кстати, и расстрелял. Кстати, не знаю, как, куда он Тельмана посадил, но вот э, Якова Джугашвили и Степана Бандеро об то, тоже, то, тоже туда. Да. В, тот, в тот же лагерь. Это такой. А мне это вот был привилегированный, насколько я читал, лагерь. А ну, не привилегированный, это для высшего брани политического брани. офицерского состава был лагерь. Ну, на самом деле ну, да. так и было. Но мне вот радует, когда мои земляки говорят, что Степан Андреевич Бандера сидел, значит, в каком-то таком концлагере, где можно было все. И говорит, так Яков Джукашвили в том же концлагере сидел. Как же с этим-то быть? Ну, я не, я не думаю, что, что там можно, можно было все. Это просто было... Это был не, не, не Аушвиц, это был, конечно, и не Дахау. Ну, это конечно, понятно. Естественно. Там более, более легкие, я так понимаю, условия были содержания. Но это все равно концлагерь. А, что там можно все. Нет, ну, я так. в такой не верю. Так я, говорю, я могу, ну. конечно, почитать. У нас в Германии полно про это есть Источников я могу прочитать, что там было именно а, в этом лагере, но я в это не верю. Что такое может быть, что можно было бы все. Так и я просто, и я, просто так... режим помягче, все. Так я же с вами не спорю. Давайте вернемся к вопросу национал-социализма и интернационал-социализма. В чем же их отличия состоят? Ну НСДРП Гитлера это российская шовинистическая идеология которая предполагала верховенство арийцев над там, другими нациями, а такие как евреи, цыгане, гомосексуалисты, то есть они должны были быть подвергнуты уничтожению, окончательному решению вопроса. А как же Геринг? Что Геринг? Он же тоже был нетрадиционной сексуальной ориентацией. Ну, наверное, скрывать приходилось. Да а, не, как? Не а, Пут... а скры... Путин кто? А Путин он педофил. Не-не, не надо мать, не мать, не мать, не мать, мать, не путать, не надо, не надо путать. Не надо путать голубых. Знаешь, педофил, не и надо путать голубых и педорастов. Но... А там и то, и другое. У Путина, по-моему, у... Володин, Володин педораст. а Путин они просто это не, не афишируют и все. Только а что тут такого? Это вполне нормально. Нормально размножаться хоть не буду. Тут с вами согласен. Ну да. А, так что тут ничего такого нет. А что касается уже фашизма, да, а то фашизм был только не, не только в Италии Муссолини, а в Германии он тоже был. Я же не про это спрашиваю. Я говорю, в чем разница принципиальная между национал-социализмом и интернационал-социализмом? Я об этом спрашиваю. Интер, интернационал Вы вот что имеете в виду пример приведите. Ну, Советский Союз. Какой политик какой-нибудь? Советский Союз весь. А, а, это это марксистская левацкая уже идеология, абсолютно, ну как бы она тоже фашистская, конечно фашистская, но это, это крайне левые, как сказать. Ну то есть ничем, давайте простой вывод сделаем, ничем они не отличаются. Не, почему? Они, не, они все кровожадные в своей сути. Они поход. Не, вот смотрите, вот, Ультралевый, ультраправый. Вот чем отличаются в, э, в любом государстве? Вот есть партии. Ничем. ничем. Только целью, только целью нападок и все. А? Но только целью нападок они отличаются. Если э, э, национал-социализм искал врага и объявлял э, врагом своим э, некоторые народы, ну, нации, этносы и так далее, то э, интернационал-социализм классы объявлял своим врагом все в общем-то единственная разница У, уль, ультраправые ультраправые они всегда они всегда враги э, коммунистов ну, на самом на самом, на самом деле это глупость всегда. на самом деле ультраправые ультралевые... Э, не, не, живут. а уль, ультралевые, они близки а, Карлу Марксу, Карла вот, Марксова. Мер, Карла Мерла. Ну, они не были, зря они, же. Они, но не, давайте не забывать. И те, и, и, другие, и, и другие экстремисты, а, на мой взгляд, и пра, крайне правые, и крайне левые, но они все-таки разные. У них давайте разные, не там. забывать а, о главном, невзирая на нашу дискуссию, которая о деталях сейчас. А, главное состоит в том, что в 1939 году интернационал-социализм и э, национал-социализм объединились и поделили Европу между собой. То есть по сути это одно и то же. Но я здесь ничего такого удивительного не вижу, потому что вот ультраправые, как Гитлер, и ультралевые, как Сталин, они близкие э, по, по по духу своему, хотя э, хотя конечно Гитлер ненавидел э, марксистов, это у него было это в Майнкамф, он ненавидел их, но как как диктаторы, как вот э, э, экстремисты, они все равно были близки и, и и могли вот заключить такой договор, это ничего удивительного нет. Но no, у Гитлера в Майнкамф была ненависть прежде всего к Франции и Великобритании, а потом уже к коммунистам. А Франция и Великобритания это были либеральные демократы. Либеральные демократы. В то, время. А... В то время. были. А вот, а вот Сталин как раз, он намного ближе к нему был. Он, конечно, ненавидел коммунистов, потому что коммунисты это это как бы ультралевые. А он э, э, ультралевые э, фашисты, а этот ультраправый фашист. Это, ну, как бы разные фашисты. Но все равно ближе были, э, чем э, к демократам. Э, Гитлер был к Сталину намного ближе, э, чем, там, э, чем Берлену, к и каким-то там. Ну э, как конечно, конечно, конечно. Просто Сталин считал, что э, у Гитлера социализм, социализм, ну, не очень правильный с отклонениями. А Гитлер считал, что у Сталина социализм, ну, тоже не очень правильно с отклонениями. А в остальном они как в зеркало. Ладно, все, спасибо. Я понял ваше мнение. Оно, в принципе, недалеко от моего имеются некоторые различия в воззрениях. Но в целом, в главном, мы с вами сходимся. На самом деле я вам соврал, я не из Белгорода, я из города Харьков, из Украины. Ну, понятно. Желаю вам выстоять. Обязательно. Даже не сомневайтесь. Особенно... Невзирая на все... Особенно после... Особенно после того, что сейчас творит этот негодяй Трамп. Это, конечно, это что-то. Ничего страшного. Мы все равно справимся. Не сомневайтесь. Главное, э, верьте в нас и тоже не опускайте руки, помогайте Украине. А Украина поможет вам обязательно. Всего доброго. До побачення. Ладно. До побачення. Слава, Слава Украине героям слава. Спасибо.